Сегодня я вам показываю скрипт на игру по названию «Сбеги от цунами ради мозгов». Тут есть вот этот скрипт, и вы, сразу говорю, этот скрипт вы можете получить в моем телеграм-канале. Ссылка на мой телеграм будет в комментариях. Что же делает этот скрипт? Вы абсолютно бессмертны. И смотрите, когда вы ловите вот таких брейнротиков, чтобы быть бессмертным, вам нужно нажать эту кнопочку вот так вот. И вы станете вот таким вот деревом. Потом можете нажать X вот эту и спокойно ходить. Смотрите, вот вам ничего не мешает. Вот, например, этого брейнротика забрать, если он много дает. Ну, и смотрите, когда вы берете брейнротика вот так вот, брейнрот будет подаваться, находиться именно сзади вас, то есть в ваших ногах. И вы спокойно украдете брейнротов. Он будет в ногах ваших, и все. Но иногда это вот двоих только можно брать, и не знаю когда, но есть еще такие. У меня есть еще один такой же скрипт, но только там не на бессмертие. Там есть один скрипт, где на этот раз уже нужен ключ. Но этот скрипт, он абсолютно бесплатен, ему не нужны никакие ключи. Так, давайте тут что-то упало, давайте поднимем. Что там? Сколько ты даешь? Сколько? Простой щипадзини бананине столько дает? Не-не-не, я успею. Ну вот минус, что с первого раза это не работает. Да зачем мне ты? Ладно, беру. Повторите пару раз и сработает. Но минус в том, что иногда брейнрот не берется. Только пара попыток тебе понадобится, чтобы он брался. А не еще брейнрот... Ой, на свою базу, это не моя база. Вот моя база ботская, да, ребята, она ботская, потому что это новый аккаунт, потому что вы... И если вы хотите собирать с них деньги, вам нужно нажать эту кнопочку X и вырубить этот чит. Тогда вы станете вот таким, можете нормально ходить и можете собирать деньги. Ну и когда вы хотите обратно включить бессмертие, опять тыкайте X и обратно включайте. Ну, это кайф, потому что если у вас быстрая скорость, вы можете легко словить крутого брейнрота. Например, как остальные будут терять их. Например, этот брейнрот. Один чувак хотел его взять, но он прокукал свой шанс. Потому что я его... Что? Правильно. Я его украл. Да что? Какой-то жираф... Сколько он дает? Понятно, до свидания. Так. Смотрите, мы на базу отвыкли. Вы, наверное, скажете, что на базе мне не хватит больше места. Вы правы. Но смотрите, что самое главное. Вы же можете прокачивать базу, и ни один брейнрот не пропадет. И мне кажется, походу, некоторые уже стремятся идти на самый конец. Походу, в конце что-то появилось. Поэтому давайте я тоже туда пойду, чтобы узнать, что там. Остальные просто умирают, а я нет. Потому что это чит на бессмертие. И вы не умрете вообще. Только что я ходил тут и спокойно бродил. И не умер ни разу. Ух, тихо, сейчас меня чуть... На кого они там? Ты сиксиллион даешь? Но иногда те брейнроты, которые очень дорогие, вы можете просрать. Потому что из-за одной причины, потому что чит работает, вы и правда бессмертны. Но брейнротов надо заранее хватить, потому что брейнроты не берутся почти, вообще не берутся. Только что я просрал брейнрота сиксиллиона, который миллион раз тыкал, оно еле бралось. И они за это дерутся, что ли? Опа, что-то появилось, давайте возьмем. Два вот этих? Да ну нафиг! Простите за выражение. Эти читы у меня в телеграм-канале. Скоро я сниму опять, завтра сниму новое видео, где буду показывать уже новый скрипт «Укради брейнрот», где я... но только на этот раз тот скрипт, который я буду показывать на следующем видео, там вам уже понадобится ключ. Потому что этот скрипт, нормальный, и вы реально можете получить за это, наверное, неплохой брейнрот.
и вы даже вас никто не сможет ударить. Поэтому я выпущу в телеграм-канале. Все. Ссылка на мой телеграм-канал в комментариях. Я оставлю ссылочку. И все. С вами был я. И всем пока-пока. Удачи. Ссылка, вы знаете, на мой телеграм в комментариях. И этот скрипт абсолютно бесплатен. Без ключа. И потом завтра сниму видео ради проигнутых вот этих. И там уже понадобится ключ для одного скрипта. Поэтому с вами был я, Аршев Про. И всем пока-пока. Пока.